Путем нехитрых манипуляций мой Harley-Davidson превратился в элегантный самокат. И это не все преобразования, которые я до сих пор с ним сделал. Самое главное на данный момент — это руль. Может показаться, что это тот же самый руль, но нет, это тоже Ape, но абсолютно другой. Он максимально анатомичный мне по форме, то есть моя рука никак не изгибается в неестественной позе, когда я сижу, а просто вот руки ложатся, и мне максимально комфортно и удобно, и так я могу ехать максимально долго, отталкиваясь ногами, потому что сейчас мотор отсутствует, но он обязательно появится.